Всем привет! Пришло время поменять задний дворник на Рено Сандера. Вот на таком Рено. Дворник сломался. Осталась только вот такая шляпка. Съемником я пробовал ее снимать, не получается. В итоге я ее надрезал сбоку. Изубильцем начал двигать, она прослабо. И досталось. Оригинальный дворник стоит очень дорого. Благо, что сейчас нашлись аналоги поставщики. Вот такой номер. Да, в комплекте идет крепление самого дворника. И резинка с колпачком. Сейчас я его поставлю и вам покажу. Ну, вот дворник на месте. Поставил я на правую сторону его. По фоткам посмотрел в интернете. Везде почему-то он на левой стороне стоит. Поставил налево, он как раз двигался вниз. То есть, ну, в моем случае его надо ставить на правую сторону. Все. Всем спасибо за просмотр. Пока.